Вкусно всем. Классика карпатской кухни грибная поливка, или маченка или подливка традиционное блюдо из лесных грибов, распространенное не только в Украине, но и в Словакии, Чехии и Польше. Эта грибная подливка развеет ваше убеждение, что постная вегетарианская кухня не может быть божественно вкусной. Потому что это не просто вкусно, это именно божественно вкусно просто и при минимуме продуктов. Как всегда, перечень продуктов в описании к видео и в конце видеорецепта. А начнем с подготовки грибов. Для мачинки поливки используются, как правило, сухие грибы. Основные посты православной традиции приходятся на холодное время когда свежих грибов вы уже не встретите. Поэтому залив грамм 60 сухих грибов или полных две больших горсти в нашем случае белых вашим какие в вашем регионе распространены водою около литра, оставим их набухать не менее трех часов. Можно до суток, но обязательно в холодном месте. После настаивания воду не сливаем, а переливаем в этой же воде грибы в кастрюльку и варим. Варим после закипания на малом огне около часа. А пока варится, подготовим остальное. Нарежем грибы. Вопрос, зачем еще грибы, если одни уже варятся? Да потому что те сухие, а мы же хотим и эстетический вид. Кроме вида, другой функции у шампиньонов нет. Вкус и запах дадут лесные. Их немного, они вообще не обязательны. Также одну крупную луковицу нарежем кубиками. Кухня домашняя, поэтому фанатизм не нужен в размерах. Средние и мелкие кубики. Наши лесные грибы отварились с час, отцедим отвар. И не просто через сито, а через марлю, в несколько слоев. В лесных грибах может быть некоторое количество крупинок песка или травы. Отсидили. Отвар не выливать. Крупные куски грибов нарежем кусочками. Тут дело вкуса. Кому-то нравится, чтобы кусочки были, кому-то хочется и в труху. И тогда измельчитель ваш друг. Я нарежу небольшими кусочками, и чтобы и вкус в них остался, и чтобы и на ложку ложились. Далее приготовление непосредственно полывки или подливки. В кастрюльке в горячем масле потушим лук на малом огне недолго, минуты три, до прозрачности лука. Зажаривать его нельзя. Если вдруг вы и масло не можете использовать в рецепте, можете, конечно, слегка прогреть лук до первой зажаристости. Потушили, добавляем лесные грибы и нарезанные шампиньоны. Теперь это будем тушить на все том же малом огне минут 15. А пока они тушатся на сухой сковороде, а то мы и так постное масло уже использовали, про честь знать. Прогреем муку, одну столовую ложку с горкой, тоже на очень малом огне и постоянно помешивая. С мукой в такой ситуации необходимо ухо держать востро того и гляди подгорит. Поэтому постоянно помешиваем муку, даже если вам кажется, что ничего не происходит, потому что когда происходит, может стать поздно. Доводим муку до светло-карамельного цвета и держим на готове отвар. Грибной бульон, если необходимо, доведите его объем до 500-600 мл. Как только цвет достигнут, доливаем порциями бульон, постоянно помешивая, чтобы комки муки не образовывались ну или чтобы они, образовавшись, не были большими. Постоянно помешиваем, доливаем бульон, пока весь не добавим и комочки разобьем. Получилось, довели до кипения и выливаем эту мучную смесь в протушенные грибы с луком. Перемешиваем и будем тушить. Опять-таки на малом огне около 20 минут, пока масса не уменьшится на треть где-то. Соус станет густым карамельного цвета. Вот такой. Добавляем соль и черный молотый перец. Перемешаем. И вот, собственно, на этом все. Подают подливку с различными постными, как правило, гарнирами. У нас гречневая каша. Но может быть и другая крупа или картошечка, вареная или жареная а если картошечка, то лучше драники. Это так вкусно, что даже непонятно, почему при таком минимуме продуктов получилось такое чудо. И почему вы этого не готовили постоянно, не только в пост. Да такое не стыдно подать самым дорогим гостям, и не только в постные дни. Смачного, что в переводе означает вкусного, аналог приятного аппетита. А вам спасибо за просмотр. Ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы.